это такой как бы очень новый опыт и для них, и для меня, потому что на самом деле впервые, я так понимаю, да, как бы пьесы пишут люди, которые никогда и не думали о том, чтобы их писать. Я считаю, что это подвиг с их стороны. Пьесы должны писать все. Хотя бы одну пьесу человек должен написать в жизни. Когда ты пишешь пьесу, пусть она будет единственной в твоей жизни, но ты начинаешь лучше понимать, что происходит в мире. То есть ты, как правило, пишешь пьесу о том, что тебя очень волнует. Это неразрешенный вопрос какой-то к жизни. Но когда ты пишешь, когда ты ставишь своего героя в какие-то такие ситуации, то ответ, он приходит с этой пьесы. То есть это такая терапевтическая штука пьесы. Поэтому я считаю, что это должны делать все. Когда начали читать, конечно, волновалась, но потихоньку я сама вошла в процесс, и со стороны виднее, да, где надо сцену ужать, где надо немного добавить. Ну и, конечно, пожелания были, да, от коллег. Ну, доработаю. Зрители хорошо восприняли. В большинстве случаев я хотел, конечно, показать героя, который идет на пролом против системы. Оказалось, актуальные темы. Да. Спасибо зрителям, спасибо за хорошее мнение. Дальше интереснее будет работать. Ну, вообще, идея у меня есть, финал у меня открытый остался. Изначально думал, что герой умрет, но сейчас как-то хочется остаться, сделать так, что этот дурак был прав. Моя пьеса называется «Здесь и сейчас» Бурядар Энылсакта. Было много положительных отзывов, так как, видимо, было затронуто очень много тем, которые близки именно нашим современным женщинам. Когда читают твою пьесу, ты примерно оцениваешь ее, сама уже осознаешь, что где чего не хватает, но еще хотелось бы живых отзывов именно на этот счет. Когда ты пишешь, пьесу пишешь, ты же сидишь, все проживаешь как-то по-своему. А тут читают другие актеры. И у них другое мнение на твои слова. И другое отношение. И когда твои же слова заиграли другой краски, с другим отношением, как-то было для меня открытием. Я не знаю, это, наверное... У таких начинающих драматургов, может быть, такие, наверное, ощущения. В самом начале я назвала пьесу «Семья». А потом почему-то я подумала и переделала на «Все будет хорошо». А после того, что сегодня говорил Слава Дурнянков, я подумала, может быть, лучше пока оставить «Семья», но у меня работа еще недоделанная, сырая, нужно еще очень много сцен прописать, сделать образы выпуклыми, поэтому я пока в процессе.